Компанія SDL, я казала, що у нас дві продуктові компанії сьогодні у спікерах поне дискусії. У клієнтах компанії SDL 9 з 10 найбільших світових брендів. Компанія якісно продає їм свій продукт, свій якісний продукт в Україні у компанії офіс розробки. От. Ми були в гостях, доволі приємно і от цікаво, що ви, як ви працюєте зі своїми працівниками. Окей. Okay. Э, э, тема, я так понимаю, перефразировал, это больше обучение новичков э, в компании «Фокус на новичка». В первую очередь нас э, не так уж и много. То есть, все остальные коллеги, мы представленные здесь, э, имеют отношение к компаниям в разы больше. У вот, нас э, в Киеве находится 60 с чем-то, 60 плюс человек. А вообще в мире, да, компания достаточно большая, больше тысяч человек, из которых около тысячи известные R&D, разные офисы, около 11 R&D офисов. Вот, поэтому для практически всех человек в нашем офисе, для ребят, девчонок, это позволяет нам сохранить очень гибкий подход в их развитии. То есть personal development plan он очень, очень персональный, учитывает в большей степени пожелания самого человека, насколько он понимает свой карьерный путь, насколько он хочет в этой команде, в этом продукте развиваться соответственно, он сам озвучивает и понимает те технологии, которые ему это будет выучить. Наша задача в этом помочь. Но это больше, наверное, касается медлов, синеров, хотя мы особое разделение не делаем между медлами и синерами, у нас есть софтвер-инженер. И все. Касательно новичков, я бы, наверное, отметил такую тенденцию, которая, мне кажется, есть. Это намного выше уже начальный уровень людей, новичков, джуниоров, людей без опыта работы Вышло, Выше, чем, например, был лет пять назад. То есть, вот если взять там, сферического джуниорки в вакууме без опыта работы, который приходит раньше, намного больше была проблема это выдать книжку там, по основам тестирования Сэма Каннера, заставить человека, чтобы он ее прочитал и владел уже этой терминологией, потому что ну, вроде как я уже работаю, зачем мне терминология, я, я, уже все знаю. Вот. То есть сейчас, например, вакансия вакансии Junior Кея, ну, если ее вывесить, то мы ну, готовы поспорить. В первый день это будет где-то, наверное, 100 кандидатов. Но, да, да? с красивыми. Ну, очень похожая ситуация у junior-девелоперов тоже там достаточно большой потом. Ну, уровень намного выше подготовлен. То есть э, уже нет такой ну, совсем проблемы from the ground для новичков, э, и дальше у нас э, есть несколько столпов. это технические скиллы, это э, скиллы и знания, связанные с продуктом и это э, так сказать, общие корпоративные знания. Вот. В плане общих корпоративных знаний э -э, мы пользуемся порталом, э -э, я не знаю, на каком движке он э -э, написан, называется SDL Academy, туда можно заходить, там есть и вебинары, и презентации, и рассказы на, -на любые темы, начиная от, э -э, что такое ISO, все ISO, по которым мы сертифицированы, люди должны пройти, закончить все призы, заканчивая, ну, я не знаю, тем, что в купальнике на работу ходить нельзя, какие-то такие банальные простые вещи, как пользоваться HR-порталом, как не обижать друг друга в e-mail, то есть, в общем, все стандартные такие международные вещи, они есть. То, что касается технических скиллов, ну, это, в общем-то, personal development plan, который очень основывается на, на человека в привязке к проекту. То есть, например, а Если это необходимо, то, в общем, самое главное – это цель. Если не хватает своих скиллов и мы понимаем, что есть определенная группа людей, которым нужно в тренинг, то, по leadership skills, и внутри мы это сделать качественно не можем, то это будет внешний тренинг. Если это подготовка к istqb сертификации у нас есть люди, которые уже достаточно давно эту вещь прошли, сделали очень качественно, есть у них материалы, они это могут сделать, но это делаем внутри. Если есть уже профессионалы, которые поселению готовы рассказывать, которые отучились и там, свой мини-фреймворк создали, то они это с радостью делают внутри. Ну, то есть очень гибко, я думаю, что это нам дает такую гибкость, наш небольшой размер и поэтому... Вот пока мы еще это можем делать без больших проблем. Ну, в двух словах, я думаю, тема раскрылась.